Как избавиться от храпа? На самом деле, большинство людей, которые храпят, их самих это вообще не парит. Вообще это парит близких, да, это парит, не знаю, жен, детей, которые рядом спят. Ну, как правило, это страдает от этого в большей степени мужчины, ну и женщины тоже страдают. Ну и, соответственно, ваша половинка страдает от этого в большей степени до поры до времени. И в этом видео я вам расскажу про причины возникновения храпа и, главное, что совсем с этим делать. Я дам конкретные рекомендации и упражнения, которые в 80% случаев помогут вам избавиться от храпа. Первая причина – искривление носовой перегородки. Это как у меня отец в свое время в юном возрасте, когда работал электриком, упал со столба и получил травму носа, искривление носовой перегородки, так всю свою жизнь, всю свою оставшуюся жизнь так и прожил, хотя был травматологом и ортопедом. И вот он очень сильно храпел, всегда очень сильно храпел, но никаким образом не боролся с этой проблемой, то есть не сделал операцию в свое время, ну и до конца жизни так и прожил. Здесь какая таится опасность, да? Опасность в том, что когда у вас есть искривление, функциональное искривление носовой перегородки, у вас не поступает достаточное количество кислорода в наш организм, да? Наши ткани не насыщаются достаточным количеством кислорода. Это грозит тем, что постепенно наши клетки, наши ткани недополучают вот этот наш кислород, без которого мы жить не можем. Да? То есть количество поступаемого воздуха, объем поступаемого воздуха гораздо меньше, чем он должен быть. Обратитесь к лор-врачу, сделают вам рентгенографию, да, там, или РКТ, и очень быстро вы выясните, есть ли у вас эта причина. Если она есть, тогда вперед к лор-врачам, и они, не знаю, в 100% случаев здесь могут помочь. Вторая причина – это хронические воспалительные процессы, это гаймориты, синуситы, фарингиты, ларингиты и так далее, да, даже отиты. Если у вас что-то есть из этого, ставьте лайк этому видео. В 2022 году выходит научное исследование. Китайцы в течение 3 месяцев 3000 детей лечили пробиотическими бактериями. То есть не антибиотиками, как лечит современная фарма, да, современная медицина, а пробиотическими бактериями, и получили просто невероятный результат. Через 3 месяца стойкую ремиссию, то есть все симптомы вот этих вот вышеперечисленных болячек, тонзиллитов, фарингитов, синуситов и так далее, гайморитов, прошли у 90% исследуемых детей. А что, так можно было, что ли? А их было на минуточку 3000 человек, то есть это достаточно большая выборка. Что делает современная медицина? То есть она просто напичкивает антибиотиками, которые убивают все бактерии, и хорошие, и плохие. Китайцы сделали наоборот. Они просто пошли вот совершенно в другую сторону. То есть если мы идем сюда, мы идем, кормим антибиотиками, да, то здесь пробиотиками, то есть пробиотическими бактериями, которые заселяют наш кишечник. Потому что наш кишечник – это мощнейший орган иммунной системы. 80% иммунной системы у нас сконцентрировано в кишечнике. Соответственно, влияя на состояние кишечника добавлением правильных бактерий, таких молочно-кислых бактерий, да, лактобактерий, бифидобактерий, вот эти все заболевания, синуситы, фарингиты, тонзиллиты и так далее, гаймориты, выходили в стадию ремиссии. Ну, то есть полностью исчезала вся симптоматика. Третья причина – это некорректный сигнал, идущий от нашего головного мозга к задней части, к мышцам глотки. Вот представьте электрический кабель, да? Вот электрический кабель, по которому идет сигнал. Вот с мозга сигнал поступает там к руке, к ноге, куда угодно. И в том числе вот эти вот сигналы поступают к задней части глотки, к мышцам глотки, где у нас там расположена система клапанов, и в какой-то момент они должны сжиматься, должны разжиматься. Если сигнал по кабелю идет некорректный, то есть что-то где-то нарушено, где-то перерублено, да, чего-то не хватает, оплетки не хватает в конце концов, то этот сигнал будет нарушаться. И, соответственно, происходит так называемая выраженная или тотальная гипотония мышц задней части глотки. Что такое гипотония? Это такое вот тотальное расслабление. Так сядьте, просто расслабьтесь полностью. Вот это вот гипотония, когда у вас мышца полностью расслаблена. И вот в этот момент, когда происходит эта тотальная гипотония, а человек еще, например, лежит на спине, да, и у него эта гипотония происходит чрезмерная и не восстанавливается уже в других фазах сна. То есть она также остается. И это приводит к тому, что возникает храп. То есть мышцы нашей системы, вот этих клапанов, они нормально не работают. И в формировании
корректных и правильных сигналов в нашем организме ответственны, в нервной системе ответственны витамины группы В. И вот здесь вот самый главный витамин – это витамин В1 или тиамин, еще по-другому. Поэтому в лечении храпа, да, если вы хотите избавиться от храпа, нужно ввести в свой рацион витамины группы В. Можно поливитаминные комплексы, а можно монокомпонентно, то есть однокомпонентно использовать только витамин В1. Он есть как в инъекционной форме, так и в виде БАДов, представлен в огромном количестве. Кстати, у меня есть телеграм-канал, в котором я делюсь своими знаниями, да, делюсь вот этими вот исследованиями, перерабатываю их на нормальный, удобоваримый язык. И главное, даю практические рекомендации, что с этим делать, да, какие витамины стоит пить, какие не стоит, как их стоит, как вы можете себе навредить, казалось бы, простыми действиями. Поэтому переходите в мой телеграм-канал, ссылку оставляю в описании под этим видео. Четвертая причина возникновения храпа – это биомеханические нарушения. И в первую очередь это касается диафрагмы. Что такое диафрагма? Диафрагма – это огромная мышца, которая делит органы нашего средостения. И вот при ее спазме возникает огромное количество различных проблем со здоровьем. В одном из предыдущих видео я рассказывал, как работать с диафрагмой, как она, например, влияет на сутулость. Здесь вот сейчас должно появиться видео. Поэтому переходите, смотрите, и там я показываю прямо конкретные упражнения, как работать с диафрагмой, как ее расслаблять. Если мы говорим о храпе, то диафрагма здесь играет следующую роль. Когда она спазмирована, легкие у нас до конца не расправляются. То есть диафрагма – это такая мышца, которая участвует в акте дыхания. Да? Когда мы вдыхаем, диафрагма вниз опускается. Когда мы выдыхаем, она поднимается наверх. Вот представьте, что она вот так спазмирована, да? И экскурсия легких гораздо меньше. И таким образом у человека возникает вот это вот состояние апноэ и состояние храпа. А еще, конечно же, есть еще какие-нибудь другие причины в виде нехватки витамина В, ну и так далее, то, что я перечислял до этого. Как расслабить диафрагму, как с ней работать, я покажу в конце этого видео. Вы можете это сделать подручными средствами в домашних условиях, поэтому оставайтесь со мной до конца. Еще одна биомеханическая причина – это короткая шея, то есть анатомическая особенность строения нашей шеи. Обычно это бывает у людей с так называемым гиперстеническим типом телосложения. За счет того, что шея короткая, а человек еще и, например, при этом спит неправильно, да, у него подушка неправильная, возникает вот эта вот гипотония мышц задней части глотки, что тоже приводит к храпу. Кстати, о том, как правильно спать, я буду рассказывать в одном из следующих видео, поэтому подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить это видео. Подавляющее большинство тучных людей, как правило, храпят, да? Все, наверное, это замечали, все, наверное, это знают. Каким образом это работает? Вот крайняя степень храпа, да, есть такое понятие, как обструктивное апноэ. Сейчас объясню, что это такое. Обструктивное апноэ – это когда катастрофически, хронически человеку не хватает кислорода, не хватает воздуха. За счет того, что избыток висцерального жира при изменении положения тела, то есть человек даже немножко откидывается, казалось бы, занимает такое достаточно физиологическое положение, вот этот вот весь избыток висцерального жира начинает давить на внутренние органы, в том числе и на диафрагму. Да? А если у него еще и короткая шея и избыток подкожно-жировой клетчатки на шее, то вот это вот все в совокупности будет однозначно давать храп и, мало того, приводить к вот этому вот так называемому синдрому апноэ сна. То есть, когда человек ночью задыхается. Ну, во-первых, если вы страдаете ожирением, первое, что нужно сделать, это каким-то образом исключить сон на спине, потому что самое частое, да, как человек храпит, это человек храпит, ну, там, в 90% случаев храпит на спине. Есть такие варварские методы, это нашить кармашек на спине между лопаток и туда класть теннисный мячик. Ну, по крайней мере, да, если вы начнете работать со своим ожирением, то в этот период вы, по крайней мере, таким образом можете избегать появления храпа. Похудеть, конечно же, поможет, но для того, чтобы похудеть, здесь нужно, конечно, провести огромный комплекс различных мер. Это коррекция питания, это двигательная активность, это, возможно, введение каких-то ферментов, пробиотиков, БАДов и так далее, и так далее. Шестая причина – это наш с вами любимый витамин D. Вот его нехватка также может приводить к возникновению храпа. Вообще, без витамина D ни туда и ни сюда. Вот представьте, в нашем головном мозге есть центр регуляции
сна и бодрствования, регуляции циркадных ритмов сна. Называется этот центр, находится он в такой структуре под названием гипоталамус. Буквально недавние исследования последних лет показали, что в центре регуляции сна есть рецепторы к витамину D. То есть клетки, которые там живут, они нуждаются в этом витамине. И он туда приходит и туда всасывается. Вот поэтому его нехватка тоже может приводить к возникновению храпа. Поразительно. И что еще один немаловажный факт, что витамин D является одним из регуляторов мышечного сокращения. То есть наши мышцы адекватно работают при наличии витамина D. Соответственно, если витамина D не хватает, будет возникать та самая гипотония задней части глотки, что будет приводить к возникновению храпа, к развитию храпа. Для того, чтобы понять, есть ли у вас недостаток витамина D, ну, во-первых, на это может указывать огромное количество различных симптомов по типу там, хронической усталости, хруст в коленках, пониженная иммунная система и так далее. То, что вы не бываете на солнце. Но если вы живете где по полгода зима, то у вас точно есть нехватка витамина D, потому что есть исследования, где показано, что даже в солнечных странах есть проблемы с витамином D, а что уж говорить о наших широтах, где зима по несколько месяцев, не знаю, по 9 месяцев бывает в году. Профилактически я вообще рекомендую витамин D пропивать всем. Так, теперь показываю упражнение при храпе. Здесь мы будем воздействовать на одну из пару черепно-мозговых нервов, потому что в иннервации, то есть вот эта передача корректного сигнала, у нас играет роль 3 нерва. Это блуждающий нерв, это диафрагмальный нерв и языкоглоточный нерв, или гипоглоссус, еще он называется, нервус гипоглоссус. И я покажу упражнение именно на языкоглоточный нерв, что в вашем случае, возможно, если у вас проблема вот именно с передачей, и вы начнете еще пить витамины группы В, то таким образом мы еще и простимулируем вот эту вот иннервацию, да, передачу сигнала. Где он у нас располагается? Значит, я вот так поворачиваюсь, смотрите, вот угол нижней челюсти, ну, вот у кого-то он вот такой, да, угол, у кого-то скошенный. То есть мы ставим палец на угол нижней челюсти и буквально сантиметр от него нащупываем вот эту мышцу. Это называется мышца стерноклеидомастоидус или грудинно-ключично-сосцевидная мышца. Такая вот она огромная мышца. Вот. Нам нужно по переднему краю грудинно-ключично-сосцевидной мышцы, вот так вот, на уровне угла нашей нижней челюсти, вот таким образом проникнуть пальцем за мышцу и поделать вот такие вот действия. То есть как это делается, да? Я должен сейчас полностью развернуться и показать вам. Вот, сейчас видно? Вот таким образом. С одной стороны. И делать это нужно одновременно с обоих сторон. Понятно, что вы также здесь стимулируете другие структуры, но таким образом мы пальцами дотягиваемся именно вот этого вот языкоглоточного нерва, который передает сигнал к мышцам, которые должны быть в тонусе, да, когда мы спим. Теперь, как обещал, показываю упражнение на диафрагму, которое поможет вам избавиться от храпа. Значит, что нам для этого нужно? Нам для этого нужно обычное полотенце, можно немножко подлиннее. Вы складываете его вот так вот, несколько слоев, обхватываете на уровне нижних ребер. Так, обхватили. Что делаем теперь? Теперь держим вот так, да, таким образом. И делаем глубокий вдох. Старайтесь делать вдох животом. Вот я сейчас живот надул. Потом живот отпускаю, выдыхаю и стягиваю полотенце. Вот таким образом. Сейчас, секундочку. Так, вот таким образом. Стянул. Теперь, не отпуская полотенце, делаем второй вдох. И опять на выдохе еще больше стягиваем. И вот так подкручиваем. Можно сделать еще один выдох, вдох, чтобы вам было прям тяжело дышать. И на выдохе скручиваем еще больше. Выполняйте это упражнение перед сном, и оно в совокупности с другими манипуляциями принесет вам результат. И вы избавитесь от храпа.